Башкортостан в годы Великой Отечественной войны стал одним из крупнейших регионов обеспечения фронта воинами, вооружением, горючим, продовольствием. С вами Андрей Максимов. Мы начинаем изучение истории в табличках. Несмотря на то, что Уфа в годы Великой Отечественной войны находилась в глубоком тылу, здесь жили и работали, воевали и погибали настоящие герои. Об этом нам напоминают мемориальные доски, которые и расскажут нам свои истории. В завершающем выпуске нашего цикла передач мы решили привести немного статистики, которая откроет взгляд, почему же наша республика была так глубоко погружена в историю Великой Отечественной войны. На фронт из Республики Башкортостан ушли более 700 тысяч человек. Около 300 тысяч не вернулись с полей сражений. До конца 1944-го для нужд фронта было отправлено более 5000 автомобилей, 750 тракторов, 71 тысячи лошадей, 13 тысяч повозок и продовольствия. За мужество и героизм, проявленные в годы Великой Отечественной войны, более 200 тысяч воинов из Башкортостана были награждены орденами и медалями Советского Союза. 279 человек удостоены высокого звания Героя Советского Союза, а 35 воинов стали полными кавалерами Ордена Славы. За долгие 4 года Башкортостан потерял много, но взамен приобрел настоящих героев, которыми мы гордимся каждый день на протяжении многих десятилетий. В 1941-1942 в Башкортостане находилось около 100 эвакуированных заводов и фабрик, десятки госпиталей, ряд центральных государственных и хозяйственных органов, наркоматы нефтяной промышленности, связи, госконтроля СССР. В 1941-1943 годах в Уфе находилась Академия наук, Союза писателей, композиторов, художников Украинской ССР. Из Запорожской области прибыло 278 тысяч человек эвакуированных. С октября 1941 по май 1943 в Уфе находился президиум исполкома Коммунистического интернационала. За самоотверженный труд и мужество около 1000 рабочих, инженерно-технических работников, более 300 тружеников сельского хозяйства и более 200 тысяч воинов, призванных из республики, были награждены орденами и медалями. Один из таких героев – наш земляк Мустафа Газизов, танкист, который жил в этом доме по адресу Зорги, 45/4. Об этом нам рассказывает мемориальная доска. Мустафа Газизов на фронте Великой Отечественной с марта 1942 года. Послевоенные годы с 1959 года жил и работал в Уфе. В течение 14 лет проживал в доме, где установили мемориальную доску. Фарид Назарович, расскажите нам о подвигах, совершенных Мустафой Газизовым. Мустафа Шакирович Газизов был танкистом и всю войну проходил командиром взвода танковой разведки. Что такое танковая разведка? Это значит, бесшумно надо проникнуть в тылы противника, увидеть, разведать его противника расположение, высчитать, сколько чего и кого там находится. А танк не любит бесшумного движения. Вот Мустафа Шакирович Газизов был человеком проницательного ума. Он умел видеть противника сквозь щель танка, и из-за укрытия он мог увидеть. Вот в чем его особенность. Мустафа Газизов воевал на Западном, Калининском, Воронежском и Первом Украинском фронтах. Был помощником командира взвода автоматчиков 69-го гвардейского танкового полка. За время войны Мустафа Шакирович не раз проявлял себя как отважный солдат, за что и был награжден орденами славы. Орден славы 3-й степени был получен им 10 февраля 1944 года. Орден славы 2-й степени 8 мая 1944 года. А орден славы 1-й степени уже 23 сентября 1944 года. Таким образом, Мустафа Газизов первым из уроженцев нашей республики становится полным кавалером Ордена Славы. Также награжден Орденом Отечества 1-й степени и Орденом Красной Звезды. Мустафа Шакирович Газизов имеет ту особенность, что из башкирской среды он был первым полным кавалером
орденов славы. Полный кавалер ордена славы – это человек особого свойства в том смысле, что ему для того, чтобы получить 3 ордена славы, надо пройти много героических этапов. А он все 3 этапа прошел успешно. В Кармаскалинском районе, в деревне Старомосино, где он родился, учился в школе. В той школе имеется музей, и в этом музее собран интересный, богатый материал о его боевой и мирной жизни. Кармаскалинские дорожат памятью своего знатного земляка. В доме, перед которым мы сейчас находимся, на протяжении 9 лет жил герой Советского Союза Зайнетдин Ахмедзянов. После войны мужественный воин вернулся в родную деревню Янгискаим Гафурийского района. И с 1945 по 1960 годы работал в колхозе имени Ленина. А с 1981 года жил в городе Уфа, в доме по адресу Гафури 6, который находится в самом центре Уфы. Об этом нам рассказывает мемориальная доска. Гласит она, что в этом доме с 1981 по 1990 года жил герой Советского Союза Зайнетдин Низамуддинович Ахмедзянов. Зайнетдин Ахмедзянов участвовал во многих сражениях Великой Отечественной войны. Какое, по вашему мнению, было самое важное сражение? Зайнетдин Агай жил в соседней деревне с нами. Когда он вернулся с войны, мы, мальчишки, ходили в деревню Янгискаин Гафурийского района смотреть на него. Посмотреть, такой худощавый, ничуть не богатырского роста, а он герой Советского Союза. Мы, мальчишки, удивлялись, как мог такой Агай стать героем. Он, опять-таки, при форсировании реки Польши проявил себя как настоящий боец, как настоящий герой. Он черпал воду из лодки, когда лодку пробило осколком, а заткнуть пробоину невозможно было пилоткой и даже гимнастеркой. Вот в чем его героическое значение. Зайнетдин Низамуддинович Ахмедзянов призван в Красную армию в январе 1942 года, где служил сапером 134-го отдельного гвардейского саперного батальона 11-го гвардейского танкового корпуса 1-й гвардейской танковой армии 1-го Украинского фронта. Был гвардией ефрейтором. Звание Героя Советского Союза с вручением ордена Ленина и медали «Золотая звезда» присвоено Зайнетдину Ахмедзянову 23 сентября 1944 года. То есть вы знали его лично? Каким он был человеком? Каким человеком? Он работал после войны простым сельским работником, кажется, даже лесничим. Он особо старался не выделяться, скромный, недопустимо скромный для героя Советского Союза. К сожалению, в те годы, 40-е, 50-е, к героям Великой Отечественной войны особого уважения не было. Она наступила, период уважения, уважительного отношения наступил уже в середине 60-х годов, когда мы отметили 20-летие Великой Победы. Великая Отечественная война в очередной раз продемонстрировала могучую силу дружбы народов. В стальных отрядах бойцов плечом к плечу шли русские и башкиры, и многие из них, героически жертвуя жизнью, спасали Родину. Об этом нам рассказали мемориальные доски, и мы этого не забудем.